Наша планета. 4,5 миллиарда лет эволюции. 8 миллионов 700 тысяч видов живых организмов. По оценкам ученых. Но мы знаем только 1,5 миллиона из них. Каждый год мы открываем от 15 до 20 тысяч новых видов. Насекомые размером с ноготь, глубоководные рыбы, бактерии в кратерах вулканов и иногда существа, которые выглядят так, будто сошли со страниц фантастических романов. Знаете, природа — это лучший дизайнер. Она изобрела биолюминесценцию задолго до того, как человек научился добывать огонь. Она создала клей, который держит крепче любого промышленного состава. Она придумала камуфляж, перед которым любая военная технология — детская игрушка. Некоторые из ее творений настолько странные, что если бы мы увидели их в фантастическом фильме, сказали бы слишком неправдоподобно. Сегодня я покажу вам 5 невероятных существ, но 4 из них абсолютно реальны. Вы можете найти их научное описание в базах данных, в списке источников в описании этого видео, прочитать статьи, увидеть фотографии, сделанные исследователями. Однако одно из них – выдумка, плод моего воображения, но выдумка, построенная по законам эволюции. Я использовал реальные механизмы – симбиоз, адаптацию, островную изоляцию, но их комбинация не существует в природе. Сможете ли вы отличить реальность от вымысла и угадать, какое же из представленных животных сегодня придуманное? Давайте проверим. Существо первое. Посмотрите на этот лист. Сухое, с зазубренными краями, даже с повреждениями от насекомых. А теперь посмотрите внимательнее. Это не лист, это хвост. Листохвостый геккон. Уроплатус фантастикус. Фантастический плоскохвост. Длина от 9 до 15 сантиметров. Размер человеческой ладони. Живет на Мадагаскаре, в восточных дождевых лесах, на высоте от 4 до 800 метров. Его хвост не просто похож на лист, он воспроизводит каждую деталь. Прожилки идут под правильным углом, края неровные, как будто их кто-то грыз. Даже цвет меняется от красно-коричневого до серо-зеленого, в зависимости от того, какие листья именно в этом участке леса. Но хвост не единственное причуда этого геккона. Его кожа имитирует текстуру коры дерева. С мхом, с лишайником. Его глаза огромные, с вертикальным зрачком и кожистыми выростами вокруг, как ресницы, которые разбивают силуэт. Это результат 88 миллионов лет изолированной эволюции. Дело в том, что Мадагаскар отделился от Африки 88 миллионов лет назад. И с тех пор эволюция на острове пошла своим путем. 20 с лишним видов рода Уроплатус, и все только здесь. Нигде больше. Конкуренция за выживание на острове жесткая. Хищники повсюду. Птицы, змеиеды, мадагаскарские сарычи, древесные удавы. Те ящерицы, которые не научились быть невидимыми, были съедены. Те, чей хвост был недостаточно похож на лист, не оставили потомства. 88 миллионов лет отбора. Каждая прожилка на хвосте – это результат миллионов смертей. Геккон – ночной охотник, питается насекомыми, пауками, мелкими беспозвоночными. Но днем он абсолютно не подвижен. Может не двигаться 8, 10, 12 часов подряд. Висит вниз головой и раскачивается на ветру, как лист. Если же хищник все же обнаруживает его, геккон тут же открывает рот. Внутри рот ярко-красный. Контраст с камуфляжем настолько резкий, что хищник на мгновение замирает. Этого достаточно, чтобы сбежать. В крайнем случае геккон может отбросить хвост. Но в отличие от других ящериц, у него хвост не отрастает заново. Листохвостый геккон без хвоста – это мертвый приговор. Без камуфляжа он не выживет. Описал этот вид бельгийский натуралист Джордж Буллинджер в 1888 году. Но даже сейчас, спустя более 130 лет, мы все еще находим их новые подвиды. Вид находится под угрозой. Вырубка лесов Мадагаскара продолжается. Каждый год остров теряет тысячи гектаров дождевого леса, и с ним
существ, которых мы даже еще не успели изучить толком. Листохвостый геккон – пример того, как изоляция создает уникальные формы жизни. И как хрупкие эти формы в нашем мире. Существо второе. 2009 год. Венесуэла. Национальный парк Канайма. Высокогорные туманные леса Гран-Сабаны. Зоолог Артур Анкер проводит ночную съемку насекомых. Стандартная процедура. Яркий свет привлекает ночных бабочек, жуков, мотыльков. Фотография, определение вида, запись в базу данных. И вдруг на свет прилетает нечто невероятное. Белое, пушистое, размером с 2-3 сантиметра в размахе крыльев, похоже на игрушку. Анкер делает фотографию, отправляет коллегам. Первая реакция энтомологов – это фотошоп. Второе мнение – это какая-то личинка, покрытая воском. Третья версия – новый вид. Фотография становится вирусной. Интернет называет ее венесуэльской молью-пуделем. Но что же это на самом деле? До сих пор точная идентификация под вопросом. Предположительно, это мотылёк из семейства Лазиокампедея, коконопряды или мегалопигейды, фланелевые моли. Но живой экземпляр так и не был пойман. Всего лишь одна фотография. Полностью покрытая густыми белыми волосками. На самом деле это не волоски, это модифицированные чешуйки, характерные для всех бабочек. Но они настолько густые и длинные, что создают эффект меха. Антенны толстые, перистые, похожие на ресницы. Большие, черные составные глаза. Крылья почти полностью скрыты под пушистым покровом. Зачем же моли такой мех? Венесуэла. Гран-Сабана. Это плато, усеянное тепуями, столовыми горами с вертикальными стенами высотой в сотни метров. Вершины изолированы друг от друга миллионы лет. Каждая тепуя – отдельный эволюционный эксперимент. Высота 2-3 тысячи метров. Ночная температура опускается до 5-10 градусов по Цельсию. Для тропиков это холодно. А волоски – это термоизоляция. Как у мохнатых шмелей в Арктике. Конвергентная эволюция. Разные виды в схожих условиях приходят к одному решению. Тепуи называют островами в небе. Изоляция настолько сильная, что на каждой горе свои уникальные виды растений, насекомых и лягушек. Многие из них нигде более не встречаются. Возможно, венесуэльская моль-пудель – эндемик одной из тепуев. Возможно, она живет только на вершине одной конкретной горы, и мы просто не можем добираться туда достаточно часто и проводить там достаточно долго времени, чтобы найти ее снова. Всего лишь одна фотография, сделанная в 2009 году, 15 лет назад, и до сих пор не ясно, что это за вид. И это, наверное, нам всем напоминание. В 21 веке, в эпоху спутников и дронов, на нашей планете все еще есть существа, о которых мы почти ничего не знаем. Большинство новых видов, которые мы открываем, микроскопические. Бактерии, нематоды, клещи. Но иногда мы находим что-то большое, эффектное, пушистое. И понимаем, мы все еще в начале пути. Существо третье. 520 миллионов лет назад. Кембрийский период. На суше еще нет растений, нет животных, только лишь бактериальные матты и первые лишайники. А вся жизнь в океане. В теплых морях Кембрии ползают странные черви, длиной несколько сантиметров, с множеством мягких ног, с парой антенн и с чем-то вроде пушек по бокам рта. Проходят эпохи, континенты сдвигаются, падают астероиды, массовые вымирания стирают 90% видов. Динозавры появляются и исчезают, млекопитающие захватывают планету, ледниковые периоды, извержения супервулканов, смена климата. А черви все еще здесь. Бархатный червь. Анихофора. Не один вид, а целый тип живых организмов, почти не изменившийся за 520 миллионов лет. Вот, к примеру, окаменелости сланцев Бёрджес в Канаде. Возраст 508 миллионов лет.
Отпечатки древних бархатных червей. Рядом современная фотография живого червя. Почти идентичная. Живое ископаемое. Сегодня бархатные черви живут во влажных тропиках и субтропиках всех континентов, кроме Антарктиды и Европы. От половины сантиметра до 20 сантиметров в длину. От синего до красного, черного, зеленого цвета. Тело мягкое, бархатистое, покрыто микроскопическими сосочками, которые создают текстуру бархата. От 14 до 43 пар ног. Не членистых, как у насекомых, а мягких, как у гусениц. Эволюционно бархатные черви – это переходное звено между кольчатыми червями и членистоногими. У них есть черты обоих типов. Сегментированное тело, как у дождевых червей, хитиновые коготки и трахеи для дыхания, как у насекомых. Они помогают нам понять, как жизнь выходила на сушу, как первые беспозвоночные учились дышать воздухом, как формировались ноги, как развивалась нервная система. Но бархатный червь интересен не только палеонтологам. Он хищник. Ночной охотник. Выслеживает насекомых, пауков, многоножек, подползает бесшумно, и когда жертва на расстоянии нескольких сантиметров атакует ее. Из 2 отверстий по бокам рта выстреливает струя клея. Расстояние до 30 сантиметров. При длине тела в 5 сантиметров это все равно, что человек плюнул бы на 60 метров вперед. Клей застывает за 1-2 секунды. Двухкомпонентный состав. Белки плюс липиды. Химически похож на паутину, но структура другая. Нити клей опутывают жертву. И вот она уже обездвижена. Паралич за секунду. Червь медленно подползает, прокусывает панцирь, впрыскивает пищеварительные ферменты, ждет. Внутренности жертвы превращаются в жидкость, этакий вкуснейший суп, и червь высасывает содержимое. Ученые изучают этот клей, пытаются синтезировать аналог. Если бы удалось создать медицинский клей с такими свойствами, это революция в хирургии. Герметизация ран, склеивание тканей без швов. Но червь интересен не только как охотник. Он еще и живородящий. Да, детеныши рождаются полностью сформированными. Беременность у некоторых видов длится до 15 месяцев. Это дольше, чем у слона. Некоторые виды предусматривают матриархат. Самки там крупнее, агрессивнее, доминируют, контролируют территорию. Бархатный червь чувствителен к влажности. Он дышит всей поверхностью тела. У него нет легких, нет жабр, только тонкая кожа и система трахеи, которая пронизывает все его тело. Если влажность падает, он умирает за несколько часов. Это индикатор здоровья экосистемы. Если в лесу исчезают бархатные черви, значит лес в опасности. Слишком сухо, слишком жарко, нарушен водный баланс. 520 миллионов лет эволюции. Это существо видело зарождение жизни на суше, представьте. Оно охотилось, когда на Земле не было еще ни деревьев, ни динозавров, ни млекопитающих. Оно пережило вымирание, ледниковые периоды, падение астероидов. И его оружие — это клей из 2 пушек возле рта. Существо 4. Ноябрь 2019 года. Мадагаскар. Национальный парк Марамизаха. Восточные туманные леса. Высота 900-1200 метров над уровнем моря. Команда герпетологов под руководством доктора Франка Глоу из Зоологического музея Мюнхена проводит ночной учет амфибий. Франк Глоу – один из ведущих специалистов по мадагаскарским рептилиям. За свою карьеру он описал более 30 новых видов хамелеонов, гекконов, лягушек. Его имя в научных названиях десятков существ. Марамизаха – один из последних нетронутых дождевых лесов Мадагаскара. Вечный туман, влажность 98%. Температура ночью опускается до 12 градусов по Цельсию. И вот около полуночи исследователи замечают странное. Пульсирующий синий свет на стволе дерева, высотой около 2 метров.
Первая мысль – биолюминесцентный гриб. На Мадагаскаре встречаются несколько видов светящихся грибов, но обычно они светятся зеленым, а не синим. Глоу приближается с камерой. Свет усиливается, пульсирует, частота около половины герца. Медленно. И вдруг этот будто бы гриб открывает глаза. 2 больших круглых глаза, вертикальные зрачки отражают свет налобного фонаря. Существо срывается со ствола и исчезает в листве за секунды. Команда стоит в шоке. Глоу пересматривает видео. Несколько секунд размытой записи, но достаточно, чтобы понять. Это рептилия с грибами на спине. Возвращаются на то же место следующей ночью. И следующей целая неделя поисков. И через 7 дней удача. 2-й экземпляр. На этот раз успевают сделать детальные фотографии и видео, но поймать не удается. Животное невероятно быстрое и пугливое. Февраль 2021 года. Описание публикуется в Journal of Herpetology в соавторстве с микологом Марией Вилькельм. Грибной хамелеон-призрак. Хамелео микоморфус. Размер 8-12 см от носа до основания хвоста. Хвост цепкий, длиной 10-15 см. Тело черно-коричневое, шершавое, покрытое мелкими бугорками. И, конечно же, грибы. От 5 до 8 грибов на спине, от 2 до 3 на голове, от 3 до 5 у основания хвоста. Шляпки диаметром от половины до 1,5 сантиметров. Ножки врастают прямо в кожу хамелеона. Днем грибы серо-коричневые, неотличимые от обычных лесных грибов на гниющей древесине. Идеальный камуфляж. А ночью они светятся. Ярко-синее биолюминесцентное свечение. Пульсирующее, видно на расстоянии до 5 метров в полной темноте. Грибы нового вида. Названы Мицена хамелеонис. Они растут только на этом хамелеоне и нигде больше, представьте. Это своего рода симбиоз. Хамелеон дает грибам влагу, кожные выделения, питательные вещества из отмершего эпидермиса, субстрат для роста. Грибы же дают хамелеону камуфляж, защиту и, возможно, антибиотик. Исследование образцов кожи показало, грибы выделяют вещества, которые подавляют рост бактерий и паразитов. Кожа хамелеона под грибами здоровее, чем у любого другого вида. Биолюминесценция работает как защита. Грибы содержат люциферин и люцифераза, те же химические вещества, что и у светлячков. Но реагируют они не на кислород, они реагируют на адреналин хамелеона. Когда хищник приближается, хамелеон испытывает стресс, выброс адреналина, грибы улавливают его через кожу и начинают светиться. Ярко-синий пульсирующий свет в темноте леса. Для ночного хищника, совы, змеи и фосы – это сигнал опасности. Возможно, ядовитое существо, лучше не трогать. Активен хамелеон только ночью, в густом тумане. Питается ночными насекомыми. И вот еще одна интересная деталь. Свет грибов ведь привлекает насекомых. Хамелеон буквально использует свой симбионт как приманку. Ареал его невероятно узкий. Только лишь национальный парк Марамизаха. Площадью около 2000 гектаров. Популяция оценивается в 50-200 особей. Точных данных нет. Размножение почти не изучено. Предположительно, яйцекладущие. Яйца откладывают в гниющих стволах. Детеныши рождаются без грибов, заражаются спорами в первые дни жизни. Грибы растут вместе с хамелеоном всю жизнь. Почему же так мало данных? Ну, вид открыт в 2019 году, описан в 2021. А дальше пандемия ковид остановила исследования на 2 года. Экспедиции возобновились только в 2023. Парк Марамизаха еще и труднодоступен. 3 часа пешком от ближайшей дороги. Оборудование, генераторы, ловушки – все на себе. И вид крайне пугливый, ночной, редкий. За 3 года наблюдений зафиксировано всего 8 встреч. Правительство Мадагаскара запретило отлов для защиты популяции. Все исследования – это лишь фотофиксация и неинвазивные методы. И это первый известный случай симбиоза хамелеона и биолюминесцентных грибов. Это большой потенциал для медицины.
Антибиотики из грибов могут стать основой для новых препаратов. Это символ уникальности Мадагаскара. Острова, который за 88 миллионов лет изоляции создал формы жизни, которых нет нигде больше на планете. Симбиоз – это древняя стратегия эволюции. Сами посудите. Лишайники – это гриб и водоросль. Коралловые рифы – это полипы, зооксантеллы. Наш кишечник – это человек и триллионы бактерий. Но хамелеон, выращивающий на своей коже светящиеся грибы – это звучит как научная фантастика. И тем не менее, вот фотографии, вот научная публикация, вот координаты места, где он был найден. Так все же, реальность он или вымысел, а? Пишите в комментариях. А мы пока продолжим. Существо пятое. 2005 год. Южная часть Тихого океана. Хребет Тихоокеанский Антарктический, к югу от острова Пасхи. Французско-американская экспедиция опускает подводный аппарат «Элвин» на глубину 2028 метров. Цель – изучение гидротермальных источников. Трещин в земной коре, из которых бьют струи перегретой воды. Температура воды на выходе до 380 градусов по Цельсию. Окружающая вода – плюс 2 градуса. Камеры «Элвин» освещают дно. И ученые внезапно видят нечто невероятное. Белое существо размером с человеческую ладонь, покрытое густым мехом, машет мохнатыми клешнями над струей кипятка. Это новое семейство. Назвали его в честь Кива, полинезийской богини ракообразных. Приставка хирсута «волосатый». Так и получился краб-йети. Кива хирсута. Размер панциря 10-15 см, клещей до 20 см. Цвет молочно-белый, никаких пигментов. Зачем, если на глубине 2 километра нет света? Глаза редуцированы, практически слепой. Ориентируется по химическим градиентам и вибрациям. Но главная особенность – его мех. Густые щетинки покрывают клешни, грудь, ноги, длиной до 2-3 мм, похожи на мех млекопитающего. Однако это не украшение. Это ферма. В щетинках живут хемосинтетические бактерии. На глубине 2 километров нет солнечного света. Фотосинтез невозможен. Растения не растут, водоросли не выживают. Но есть и другой источник энергии. Гидротермальные источники извергают сероводород, метан, сульфиды металлов. Этакий ядовитый коктейль. Для большинства организмов абсолютно смертельный. Но не для хемосинтетических бактерий. Они используют химическую энергию вместо солнечной. Окисляют сероводород, производят органические вещества, как растения, однако без света. И краб-йети их выращивает. Щетинки – это субстрат. Бактерии колонизируют каждый волосок, размножаются, формируют плотный ковер. Краб машет клешнями над гидротермальным источником, 2-3 взмаха в секунду, часами. Зачем? Перемешивает воду. Бактерии получают больше сероводорода, растут быстрее, производят больше биомассы. И когда бактерий достаточно, краб счесывает их специальными щетинками вокруг рта и трапезничает. Этакий фермер на дне океана. Экология краба-йети удивительна. Он живет только у гидротермальных источников. Без них ведь бактерии умирают, а без бактерий умирает краб. Но источники недолговечны. Они извергаются 10-100 лет, затем затухают, тектоническая активность смещается, новые трещины открываются в совершенно других местах. Как же краб находит новые источники? Ученые пока не знают. Возможно, личинки дрейфуют в толще океана. Месяцами, годами, пока не почувствуют химический след сероводорода. Тогда и опускаются, находят источник, колонизируют. Конкуренция у этих ребят жесткая. Источники кишат жизнью. Черви Помпеи, которые живут в трубках при температуре 80 градусов. Слепые креветки, которые пасут бактерии на своих антеннах. Моллюски с жабрами, полные симбионтов. Целая экосистема. И она вся без солнца, без растений, на одной лишь чистой химии.
После 2005 года нашли еще 3 вида крабов йети. 2006 год – кива пуравида у берегов Коста-Рики. Живет на холодных метановых просачиваниях. 2011 год – кива тулери в Антарктиде, на подводных вулканах. Температура воды 0 градусов, но рядом с трещинами всегда кипяток. 2023 год – кива лоэра в Индийском океане. Хребет центральный индийский. Целое семейство глубоководных волосатых крабов распространены по всему миру, везде, где есть гидротермальные источники. Почему это важно? А это доказательство, что жизнь может существовать и без Солнца. Импликации для астробиологии огромны. Например, Европа, спутник Юпитера. Под ледяной корой у нее океан глубиной 100 километров. Там нет света, но есть тектоническая активность. Возможно, есть гидротермальные источники. И если жизнь может существовать на дне Тихого океана абсолютно без Солнца, возможно, она существует и на Европе. Или, к примеру, Энцелад, спутник Сатурна. Гейзеры воды бьют там из трещин в ледяной коре. Анализ показал, в воде есть сероводород, метан, органические молекулы. Краб йети сам по себе не дает ответа, существует ли жизнь без Солнца или на других планетах, но он показывает, что сам вопрос правильный. На дне океана, в кромешной тьме, при температуре, при которой плавится свинец, живет слепой краб, белый, волосатый. Он не охотится, он фермер. Он выращивает бактерии на своем теле и танцует над вулканическим жерлом. И это не вымысел, это наша планета. Итак, господа, и вот наши 5 существ. Первый – листохвостый геккон, мастер камуфляжа, чей хвост – шедевр 88 миллионов лет эволюции. Дальше – венесуэльская моль-пудель, пушистые насекомые с вершин затерянного мира, сфотографированные 1 раз и больше не найденные. Третий – бархатный червь, живое ископаемое, пережившее динозавров, стреляющее клеем и охотящееся так же, как и 500 миллионов лет назад. Четвертый – грибной хамелеон-призрак. Ящерица со светящимися грибами на спине, открытая в 2019 году в туманных лесах Мадагаскара. И, наконец, краб йети. Слепой фермер с океанского дна, выращивающий бактерии в своем мехе и танцующий над гидротермальными источниками. 4 из них абсолютно реальны. Вы можете найти их в научных базах данных, прочитать описание видео, увидеть фотографии, сделанные исследователями, изучить генетические последовательности, прочитать статьи в рецензируемых журналах. А одно – выдумка. Я создал его, используя законы эволюции. Ведь симбиоз реален, биолюминесценция реальна, островная изоляция реальна, Мадагаскар полон эндемиков – это факт. Все механизмы, которые я использовал, существуют в природе. Но их комбинации в этом конкретном случае нет. И знаете, в чем еще прикол? Когда я показывал этот список биологам, никто не смог сразу сказать, где фейк. Потому что природа изобретает вещи настолько странные, что любая выдумка кажется правдоподобной. Краб, выращивающий бактерии на своем теле, звучит как фантастика. Но это реальность. Червь, переживший динозавров и стреляющий клеем, звучит как выдумка, но это факт. Моль, покрытая мехом, абсурд, но вот фотография. Геккон, чей хвост идентичен листу, слишком идеально, но эволюцию способна и на это. Хамелеон со светящимися грибами, а вот это уже... Или все-таки нет? Так какое же из этих 5 существ не существует? Геккон, моль, червь, хамелеон, краб? Напишите в комментариях, подумайте, какие признаки выдали для вас вымысел. Или, может быть, все 5 реальны, и я вас всех надурил? Правильный ответ найдете в комментарии. Но не спешите туда смотреть. Сперва подумайте, напишите свой комментарий, а затем уже опускайтесь в поисках моего ответа. Насколько же хорошо вы знаете собственную планету, а?